Усадьба Приютино. Запруда с водопадом. Усадьба Приютино. Он сказал, что не видно. Все видно. Главное не провалиться. Там кто-нибудь живет, интересно. Интересно, мы что-нибудь интересное еще найдем, интересно. Огромнейшие лиственницы. Красивые. Древние какие-то прям аж выглядят. Огромная. Лиственницы. Там Миша. Миша закопался в снегу. Сейчас мы его догоним. Скорее всего, часть разрушенных то ли конюшен, то ли чего. А здесь даже люди живут. А там выносильное гнездо. Интересно, что тут было? Крыша, интересно, тоже с тех времен? Выносильное гнездо. Да. А здесь прям как будто живут или что-то происходит. Скорее всего, что-то есть. Смотри, какие изразцы. Или это конюшня тоже какая-то. Птичник. Здесь какой-то птичник на карте отмечен. А пойдем, вон там эта беседка. Закрыто, что ли? Чего закрыто? Как интересно. А, тянется что там? Ничего нет. Там костер жгли. Давайте боится. В лесу красиво, но своротки туда нету. Поэтому мы идем вот так вот. Мишка грустный, а я ищу свороточку. Очень хочется зайти в лес. Надеюсь, что у нас сейчас это получится. Это безумное приключение на трассе скоро закончится.
Thank